Господин министр, я представляю китайское телевидение. 28 мая президент США Байден, когда согласился на интервью, цитировал, и он сказал: экономика Китая на грани провала. По вашему мнению, какие результаты работы китайской экономики? Не могли бы сказать, почему экономика, которая стоит на грани, то, что НАТО называет решающим, обеспечивающим фактором украинского конфликта? Он сказал, это экономика, которая стоит на грани. И как экономика, стоящая на грани, может стать решающим, обеспечивающим фактором того, что сказано в коммюнике НАТО в отношении Китая, что это способствует конфликту? Как это заявление соотносится с реальностью? Китайская экономика развивается мощно, бурно. Да, ее пытаются остановить. И совсем недавно, когда председатель Си Цзиньпин был во Франции, и там помимо Макрона с ним еще общалась Урсула фон дер Ляйен, они, представители Евросоюза, публично по итогам этих переговоров заявляли, что мы потребовали от Китая сократить производство высокотехнологичных товаров, потому что Запад утратил конкуренцию. Это вот как соотносится с принципами свободного рынка и с принципами честной конкуренции. Запад хочет затормозить экономику Китая. Помимо требований перестать производить много дешевой и хорошей продукции, применяются санкции, чтобы затормозить технологическое развитие Китайской Народной Республики в других секторах экономики. Но никаких сомнений быть не должно. Чем больше будет рестрикций, которые полностью дискредитируют продвигавшуюся самим Западом модель глобализации, единства мирового хозяйства, помимо всего этого, вернее, в таких условиях, чем больше будет таких рестрикций, чем агрессивнее будут действовать хозяева вот той еще Бреттон-Вудской системы, тем активнее, эффективнее будут работать и создавать свои технологии, свои продукты страны, против которых эти санкции применяются. Это, конечно же, включает и Китайскую Народную Республику, и Российскую Федерацию, и многие другие. Но в отношении Китая еще интересное, я прочел заявление, сейчас не вспомню, по-моему, это сделал заявление Столтенберг, могу ошибаться. Он комментировал военные учения, которые состоялись между Китаем и Белоруссией на белорусской территории. И он серьезно, с таким пафосом заявил, что это опасное дело, потому что Китай приближается к НАТО. А то, что американцы к Китаю приблизились давным-давно, что они окружают Китай, да и, в общем-то, Россия, где все это на наших границах происходит, блоковыми структурами, и АУКУС, и США, Япония, Корея. США с Южной Кореей заключают договоренности о совместной ядерной политике и многое другое. Пытаются расколоть АСЕАН, оттянуть некоторые страны в свои ряды, в ряды вот этих вот закрытых блоковых структур. Да и сама НАТО приняла решение продвигать инфраструктуру этого блока, как они говорят, в Индо-Тихоокеанский регион. И практические шаги уже предпринимаются. Столтенберг тот же заявил, отвечая на вопрос, а как же, вы же всегда называли себя оборонительным альянсом, альянсом по защите территории стран-членов. Он говорит, да, мы остаемся оборонительным альянсом, но угрозы для нашего альянса теперь глобальные. Поэтому мы должны идти в Индо-Тихоокеанский регион. Но я думаю, что агрессивная, несправедливая суть такой позиции, конечно же, всем понятно. Мы с Китайской Народной Республикой и с другими нашими партнерами в рамках Шанхайской организации сотрудничества, в контактах с АСЕАН, с Советом сотрудничества стран Персидского залива выступаем за то, чтобы вырабатывать модель безопасности, которая будет евразийской моделью безопасности, которая будет основана на равноправии, на неделимости безопасности и на
полном взаимном учете интересов, на балансе этих интересов. Я думаю, что у этой модели будущее, конечно, потребуется немало времени, чтобы она состоялась. Президент ее анонсировал месяц назад, когда выступал в Министерстве иностранных дел, подчеркнув особо, что эта инициатива предполагает, что система евразийской безопасности будет открыта для всех стран и организаций евразийского континента, в том числе и для тех, кто расположен на западной части Евразии. Если и когда эти страны поймут, что НАТО-центричные блоки ведут их не в том направлении. Вы же знаете, как Европа сейчас экономически страдает от того, что ее заставили взять на себя основное бремя санкций. Заставили прекратить покупать украинский газ, но пока не до конца еще все это произошло. Но такие разговоры ходят. Ну и, конечно, взорвали газопроводы «Северные потоки», которые должны были бы продолжать обеспечивать благополучие экономики Германии, а с Германией всей Европы. Европа за источники энергии после введения санкций стала платить больше на 200 миллиардов евро. Ну и там различные законы в США принимались о борьбе с инфляцией, итогом которых стало то, что европейский бизнес стал переезжать в Соединенные Штаты. Деиндустриализация Европе грозит. Вот поэтому это вот край или не край, бринк или не бринк. И у кого этот бринк, не вполне корректно оценивать китайскую экономику, исходя из геополитических интересов. Надо фактами руководствоваться.